Это просто супер вещь. Особенно если у вас дома много ковровых покрытий, ну как у нас обычно бывает. Либо же сиденье почистить. Моющий пылесос химчистка Керхер 8/1. Один из лучших результатов среди всех своих одноклассников. Именно вот эта модель считается, это доказано. Относительно небольшие габариты, то есть он компактный, если судить по пылесосам такого типа, 9 килограмм, легкий доступ к сливу, весь перечень насадок, шланг, и цена будет под роликом. На них у нас дисконт.